Вы на канале 13 порций. И сегодня нас 1, 2, 3, 4, 5. Просчет закончен. Порций-то у нас 13, но это ж не значит, что всегда все 13 будут присутствовать. Ну, допустим, вот старшего сына сейчас вообще нет. Он в Сочи-парке, да? Давай сметанки положу. У нас сегодня борщ домашний, вкусненький, со сметанкой, с сальцем. Сало, смотрите, какое красивое, прям очень. Сметанку можно, вот борщик сначала поешь. Мама тебя специально посадила рядышком, чтобы проконтролировать, чтобы ты покушал жиденькое. Максим, подай сметанку, может. Да. У нас сегодня острый перчик. Покажи, пожалуйста, его. Острый перчик на столе. Фирменный. Да, фирменный перчик. Лук сам сажал. Вот. Ну, то есть, получается, не всегда же нас 13 присутствует, потому что давай разэтываем. Вот, и все это покушаем. А потом уже хлебушек берите. Каждый раз кого-то нету, а иногда все. Но сегодня вот мы с парнями, 3 парней с нами. Парень первый, Самый главный. Иван, младший. Парень второй, Максим. И парень третий, Костя. Ну и парень 4, Иван старший. Тот, кто кушает с нами. Приятного аппетита. Вам тоже хорошо покушать. И у нас сегодня компот, даже морс. Компот мы сварили, он горячий. Мы сварили из черешни компот, но он не остыл. Поэтому мы сделали себе морс. Малина, залитая медом. Очень вкусная. Деткам налили в трубочки. Ваше здоровье. Вкусно. Вкусно. Да. Вкусно, Вань? Нет, нет, нет. Выпил. Нет, надо суп. Давай. Нет. Я понимаю, ты морсик раз и выпил. Надо супчик кушать. Вкусно. Кушай. Кушай. Борщ все-таки это очень вкусно. Максим Джан, подай, пожалуйста, мне хлебушек. А шо? Кусочек сразу. Папе, Я же с перчиком сейчас буду. ты слышишь, что папа говорит? Не, еще подай кусочек. А ты что, перец съел? Нет, лук. А, Я лук. в нос. А, лук ударил в нос. А вообще у нас Максим, ой, когда грядки-то стоят, что делает-то? От него воняет, как от настоящего мужчины. Он чеснок ест без остановки с самого детства. С этих грядок, как наестся, придет, поцелуй меня. Ой, от него воняет. Я говорю, отойди от меня, от тебя воняет, как сильно. О, целую, конечно. Наестся, как настоящий мужчина. Угу. Кушайте. Сейчас сальце вкусное какое. Сейчас Ваня ходил, разговаривал со своим роботом. На день желания мы им подарили робота. А вот Ивану-младшему. Давай, давай, кушай. Папа робота-то выбирал, чтобы повторял все за ним. Я сейчас стою, стол накрываю, и папе говорю, ты ему барабан не хочешь еще купить? Папа говорит, трубу куплю. Горн. Горн. Он бегает по дому, криком кричит, и робот также криком кричит за ним все. И робот также кричит. То есть, прежде чем покупаете подарки детям, думайте, чем для вас это аукнется. Сыночка, подай 2 лука. Я даже помню, когда пианино покупал, Ага. решающим было вот громкость у пианино выберется. Тогда берем. Это, говорю, самая главная кнопка громкость убавить. Чё? Сейчас ты подожди, папа договорит. Да, говори. Вы там спите? Слышишь, да, говорит, вы спите, а я кричу, робот, робот. Сейчас
раз ехал в машине, анекдот по радио там рассказали. Пациент приходит к доктору, ну там сказал симптомы свои, что у него болит, а доктор ему говорит: сейчас я, говорит, загуглю, узнаю, что у вас это, как вам лечение назначить. А пациент говорит: доктор, ну уж я сам тогда загуглю. Сейчас будете вы еще самолечением у меня заниматься. Это укол папе. Кушай, Оно так и есть теперь. кушай. Врачи по интернету лечат. Конечно, не все, мы не хотим чувства врачей задевать. Ну, я просто почему с Иваном согласилась, я вспоминаю: Ваня, кушай, бери хлебушек, макай, не корочку, а просто хлебушек бери, как ты любишь, макай и давай кушай. Давай. Надо есть. Давай. Давай, открывай. Все. И Снежана сильно плохо себя чувствовала. Это еще там в Селенгинске жили, она еще маленькая была. Нет, открывай. И я вызвала скорую, и приехали мы в больницу. Мы без скорой. Сами поехали сразу. Мы там рядышком в 5 минутах были. И первое недоумение фельдшера, врача, которая меня принимала: вы что, первый день мама, что ли? Не знали, что через минуту надо было там сразу сбить температуру. Хотя после того, как я обнаружила, я через 10 минут, наверное, уже у них была. То есть она была в недоумении, почему я сначала ребенка не полечила, а сразу приехала к ним. Но там были симптомы такие страшного характера, поэтому я не стала это делать, а сразу побежала. Хотя очень часто лечу деток сама. Ну, тоже вот она тогда, я удивилась, что она, нет, чтобы наоборот похвалить. Мы болеем. Ну ладно, про медицину не будем. И чувство врачей не хочется задевать. Есть врачи, которые... Вот я была у терапевта. Это врач... Ну вот, дано ему быть врачом. Да, дети? Фу, ну перчик такой. Нормальный. Максим, я не вижу, что ты перчики кушал. Один тебе. Ну-ка, не верю, покажи. Костяныч, показываем. Мальчики, надо лук хотя бы по одному тоже съесть. Я уже съел. Я тоже. Давай, жишку. Максим, подай ему хлеб. То он дотянуться не Ты может. специально сидишь возле меня для того, чтобы ты поел хоть что-то. Ну-ка, Костяныч. Вот, давай, бери. О, хороший кусочек взял. Едим. Я смотрю, а вы едите. Кушаете. Ну, а кто не будет бояться перца, да? Вырастут. С детства сейчас привыкнут. Что, слезятся? А? Плачут? Плачут. Борщом ну заедайте борщом. О, хорошо. Ротик, Костя, прикрывай. А, хорошо? Да. Я только буду на лицо. Нет, надо чуть-чуть поесть. Я кушаю. Давай вот так, подожди-ка, я тебе вот так сделаю. Давай. Ты вообще-то тебе уже 6 лет, дорогой мой. Давай, открывай. Ну давай. Вот, ой, какой молодец. Не зря папа ты Ване робота купил. Он сам-то как ест, он как сильно. Да? Угу. Тогда я за барабаном побежал. Ой, ну какой морс вкусный. Ну что, как перчик, нормальный? С папой, Слабенький, да? с папой лучше за стол не садиться. Почему? Потому что все перец будут есть. У нас потепление. Ой, да, прям тепло на улице. Я это знаю еще. У меня в омывателе
стекол вода залита. Иногда нажимаешь стекла, бывает не льется вода, сегодня льется, значит тепло. Не знаю, какие у нас были морозы, но у меня на улице стояла банка с огурчиками, полбанки. Молоко так и стоит. Я испугалась, думала, испортили. Нет, даже не застыло. И огурчики не поморозились, ничего. Но в Васике Нет. бутылка с водой замерзла. Нет, ну нет, надо кушать. Мамочку обрадуй, покушай, пожалуйста. Мясо не будешь, ничего страшного, мясо в стороночку. Мяско, вот что не будешь в стороночку, а остальное кушай. Привыкайте, дети, а то у вас привычка, мама, я не буду это. Ну не будешь в стороночку, отодвинул и все. А остальное-то ты будешь, смотри, вот это, давай. Вот это-то надо, давай. Кстати, напишите в комментариях, формат какого мукбанка вам больше нравится. Например, когда мы вот так, или когда все вместе, или когда по отдельности. Нам просто интересно узнать. Так что поделитесь. Будем учитывать ваше мнение. Давай, давай. Давай я вот так надо тарелочку держать. Вот так. У перцев есть один неприятный момент. Какой? Потеть. Течь начинаешь сразу. Давай. Ой, Очень какой- жарко становится. Папа, ну Иван-младший не отстает от тебя вообще. Ну что, меня обогонишь? что ли? Конечно, он уже доедает. Ну, конечно, меня еще никто никогда не обгонял. Ой, да ты что, он уже доел почти, да, сына? Мгм. Я еще просто разминаюсь. Мальчишки-то уже, Максим-то у него порция почти как у тебя была. Максим молодец. Максим, ну-ка помедленнее там. Ложечкой маши. Кушайте. В здоровом теле должен быть, как говорят, здоровый дух. Я не хочу. И как раньше говорили, кто как работает, тот так и ест. Давай. Все. Мама, пока вот так. Надо нам деревянные ложки купить. Говорит, ложка не стучите. Есть деревянные ложки специальные. Раньше люди русские кушали деревянными ложками. Мы тоже с вами даже ради интереса вот так для всех купим, да? Ага. Протаскивай. Вот. А вот Ягодки вот попадают. сюда. Такие, сколько они стоят. Я видела в этот раз. Надо было даже ради интереса купить. О. Будем на ложках играть. Ой, я так- Там самболь у нас будет. Да. Как раз Ваньке барабан купим, а мы на ложках. Мяско не стал скушивать. М? Вонючка летает. Фух. Хорошо. Завтра дел много. Завтра поедем. Надо подписать. Думала, Костю повезу во вторник в больницу, в Краснодар. Но нет. Я уже говорила, отменили ему. 17 января поедем. А завтра повезу Валерины документы подписывать. Нам, чтобы поехать в Краснодар, у педиатра мы получаем направление, а потом подписываем, еще едем. А еще Снежана и Валера завтра к эндокринологу идут. Я попалась. Это хорошо, что ягодка попалась. Я тебе до этого через ситочко процедила, а здесь уже не процеживала. А что ягодки, они же не замороженные, хорошие ягодки. Вкусные, пожалуйста. Давай. Вкусные. Только тоже с ягодками уже. Будете протягивать, как Ваня. Протягивай. Так мне не надо с ягодками. Да? Ну хорошо. Пейте. Да он богатый вот такой. Ты уже богатый? Не богатый, пузатый. Богатый. Пузатый, а не богатый. Ну,
Придумал себе обозначение. Богатый. И меня зовет постоянно богатая. Только сейчас поняла, что значит в его понимании, что я богатая. Я пузатая, оказывается. А мне постоянно говорит: мама, ты богатая. Вот так делает. Как будто бы это, то ли комплимент, то ли нет, да. А оказывается, это я пузатая, да? Я себе кусаю. С удовольствием прям поели сегодня борща. Да, Ой. и приятно, что мы не одни. Да. Видим вас за столом. Как слынка. У него еще без ягодок, быстро. А что, у тебя получается с ягодками? Нет, да, он не застревает. Или ты их специально... Лист ягодки. Ой. Мама, вот так. Вот так. Ну. Ой, как жарко. Розовый. Я не розовый. Тебя вообще, что он говорит? Я не понял. Тебя вообще не понять, что ты болтаешь. Ты чего моя? Ты чего моя болташь? Ротик закрывай. Закрывай ротик. Некрасиво так. Так некрасиво. Надо прям салфетку брать и закрывать ротик. Так нельзя ни в садике, нигде. А то будут ругать, говорить, что ты невоспитанный мальчик. Ой. Так что борщ он на все времена, да? Ой, На все хорошо, аж на случаи пропаде. Я хоть с вами не ела перчик сегодня. Ну хорошо. жизни. Да, как- зря. Нет, что-то я сегодня не хочу. Я уж сегодня и имбирь, и что только не... И детей чем только не кормили. И что только не делали сегодня. Люди, кстати, хватит это предлагать лечение. Мы уже больше не можем лечиться. А то все, что вы предлагаете, мы потом все это едим. Я сегодня им сначала имбирь всем, а потом луковый сок. Но я лучок не резала, засыпала, а я я его взбила миксером, сок через марлю выдавила, с медом смешала, пол-литровую баночку. И надо же было мне в этот момент уже домой зайти. И их всех пою, и папа говорит: Господи, говорит, главное, чтобы еще что-нибудь не предложили. Главное, чтобы еще что-нибудь не предложили. Так что вы давайте это, завязывайте там с идеями насчет лечения. Что, накушались? Да. Хорошо. Да. Тихо. А я отпился. Ну, а что ты кричишь? Ну вот, сидим тихонько за столом. Что кричать-то? Давайте, дети, прощайтесь. Да, давайте. До скорой встречи, друзья. До скорой Спасибо, встречи. что вы были с нами. Спасибо, Спасибо. что заходите к нам. Спасибо, что ставите лайки. Спасибо, что пишете комментарии разного характера. Мы очень вам благодарны. До скорой встречи. И спасибо Всего за то, хорошего. что вы А? подписываетесь.